В 2015 году экспоцентр Винницкой торговой промышленной палаты продолжает плодотворно свою деятельность в сфере организации выставок. На этот год у нас запланировано более 30 выставок самой различной тематики. Это ярмарки легкой промышленности, ярмарки продовольственных товаров, выставки строительных материалов энергосбережения и многого другого. Данные выставки Представлены товары легкой промышленности. Выставка называется «Модный салон». Здесь собрались, как всегда, более 20, представители более 20 регионов нашей страны. Мы рады, что здесь представлены и предприятия, которые сами производят продукцию. Можно отметить, это фабрика «Луга» из Новограда-Волынского предприятия, «Майя» из Киева, другие небольшие предприятия по производству трикотажных изделий. Их продукция всегда пользуется спросом у миничан, потому что она качественная и недорогая. И это и привлекает к нам посетителей. На этой выставке также можно отметить, что появились товары уже весеннего ассортимента. Я думаю, думаю что самые требовательные покупатели найдут здесь продукцию на свой вкус. Ми приїхали вперше в Вінницьку область з міста Харкова. Привезли Харківське шикарне пальто. По ціні дуже привабливо, для кожного може дозволить. У нас асортимент дуже гарний, від маленьких до великих розмірів. 1800 саме дороге пальто, починається від 500 гривень. Я думаю, кожен може собі дозволити, тому що зараз в країні таке, що твориться, треба якось йти на уступки, незалежно від долара. Ми зараз по такій ціні продаємо продукцію. Приходьте, будь ласка, будемо відслужувати. З 11 по 14 лютого відвідайте міжрегіональну універсальну виставку ярмарок Модний салон. На виставці будуть представлені одяг та взуття, трикотажні вироби, білизна, капелюшки, косметика, дитячий одяг та багато інших товарів від українських виробників, що прикрасять ваш гардероб в новому сезоні. Запрошуємо всіх з 11 по 14 лютого відвідати виставку Модний салон. Приглашаем венечан и гостей города посещать выставки торгово-промышленной палаты. Выставка «Модный сагон» работает с 11 по 14 февраля.